Изначально загорелась одна машина. Потом, пока начали тушить ее, загорелись другие машины. А причина поджога. Причина да? масло загорелась э, воспли... Ну, загорелось с этим, с, вместе с бензином от ветра и пошло на другие машины. Нет, Владислав. Как зовут? Владислав. А фамилия? Нет. Владислав рядом проживающий, скажи. Рядом работающий. Еще Владислав, рядом работающий. Владислав, рядом работающий. Старший помощник, начальника оперативного традиционного центра Судак Владимир Викторович. Значит, по э, данному пожару, который произошел в Беляевский район, объездная дорога, э, на территории авторазборок, значит, первые прибывшие подразделения было установлено, что э, загорание авторазборки было подано э, были поданы силы были поданы стволы на тушение пожара в результате чего из-за сильного ветра произошло распространение огня э, на э, авторазборки автомобилей, которые находились на авторазборочной станции. Э, значит начальником было принято решение о повышенном номере вызова пожар один бир без прибывшие подразделение. Значит были поданы стволы на защиту. Э, третьей э, э, авторазборки и поданы стволы на недопущение распространения огня по данным разборкам э, именно по автомобилям. Затруднялось тушение в том, что э, на данный момент э, сильный ветер, что способствовало развитию быстрому распространению огня. И э, тушение затруднялось еще тем, что на данных авторазборках находились э, горючие вещества, обделочные материалы, резиновые скаты, покрышки, вот, что способствовало высокой температуре и сильного задымления. Поэтому личному составу приходилось работать в условиях повышенной температуры и сильного задымления. Личным составом было предотвращено распространение огня на третью авторазборку. И так пожар был на общей площади около 500 квадратных метров. пожара затруднялось еще тем, что на данном авторазборке машины, которые находились на территории, находились с бензобаками, у которых, возможно, еще оставалось горючие материалы, горючие, горючие жидкости, которые и провоцировали своеобразные хлопки, взрывы этих материалов.